Тысячелетия побед человеческого разума вознесли цивилизацию на невиданную высоту. Но воздаянием за покорение вершин стали страх, нищета, унижение, смерть. Лучшие помыслы и стремления человека покрываются тьмой неуверенности, разочарования и поражений. Чем станет Армагеддон для незнающих откровения Иисуса Христа? Но потянувшиеся за истиной, ищущие Творца, окунутся в водопад величия Господа. Его милостью восстает посольство благословенного Царства Божьего для всех народов на земле. 9 лет величайшая европейская церковь, водимая помазанником Божьим, евангельским апостолом Сандеем Аделаджа, один за другим покоряют города и страны могуществом Слова Божьего и благовещением Иисуса Христа. Миллионы спасенных душ, миллионы зажженных светильников Божьих, тысячи церквей и служений – вот итог распахнутых дверей Царства Божьего. Впереди материки и континенты, чудеса и трудный голос славы Божьей. Человечество жаждет прозрения, истины и благословения возрожденной жизни во Христе Иисусе. Они идут, они готовы сражаться и побеждать. Великое воинство, сплоченное через сердце пастора Сандея Аделаджа небесным Творцом. Падут тьма и мрак, и сбудутся пророки, и воссияет свет новой земли Церкви Иисуса Христа.
Sadnavome stavisane na drugo, se Isusa navina na vtaro zakone, za vtaro zakone na Isus navin. Vas na mnom budem asuda ušica. Vtaro zakone, 7 glava, 16-26 stih. 16 po 26 стихи. Все, у кого головные боли, примите ваше исцеление. Особенно если вы первый раз, у вас головная боль, поэтому мы просим вас покаяться. Просто доверьтесь Богу, что Он исцелит вас, и оно уйдет. Нашли? Значит, 16 по 26 стихи. 7 глава, 2 закон. И истребишь все народы, которые Господь Бог твой дает тебе. Да не пощадит их глаз твой, и не служи богам их, ибо это сеть для тебя. Если... 16 я читал, да? Теперь 17. Если скажешь в сердце твоем, народы сии многочисленные меня, как я могу изгнать их? Не бойся их. Вспомни то, что сделал Господь Бог твой с фараоном и всем Египтом. Те великие испытания, которые видели глаза твои, знамения, чудеса и руку крепкую, и мышцу высокую. С какими вывел тебя Господь Бог твой. Тоже сделает Господь Бог твой со всеми народами, которых ты боишься. И шершней нашлет Господь Бог твой на них, доколе не погибнут оставшиеся и скрывающиеся. Не страшись их, ибо Господь Бог твой среди тебя. Бог великий и страшный. И будет Господь Бог твой изгонять перед тобой народы сии мало-помалу. Не можешь ты истребить их скоро, чтобы не умножились против тебя полевые звери. Но предаст их тебе Господь, Бог твой, и приведет их в великое смятение, так что они погибнут. И предаст царей их в руки твои, и ты истребишь имя их из-под небесной. Не устоит никто против тебя, доколе не искоронишь их. Кумиры богов их сожгите огнем. Не пожелай взять себе серебра или золота. Не пожелай взять себе серебра или золота, которые на них, дабы это не было для тебя сетью. Ибо это мерзость для Господа Бога твоего. И не вноси мерзости в дом твой, дабы не подпасть заклятию, как она. Отвращайся всего и гнушайся всего, ибо это заклятие. Господь, мы не хотим слушать слова человека сегодня. Мы так хотим слушать именно твоего сердца. Распахни твое сердце для нас сегодня. Дух Господень, восстань в твоем рабе сегодня. И говори, как муж бранный. И дай, чтобы наш дух был возбужден тобой. И чтобы дух веры не зашел в этот зал. Именем Иисуса накрой нас твоей собственностью, своей сутью и твоим содержанием. Чтобы, выходя отсюда, мы поступали как ты.
Тебе слава и хвала, Господь, во имя Иисуса Христа. Весь народ Божий сказал. Я проповедую сегодня на теме стратегии для владычества. Стратегии владычествования или для владычества. Самое первое препятствие на пути завладения земли народом Божьим называется страх. Нет ничего невозможного для тебя. Но проблема в том, что страх терпит поражение, страх неудачи, или страх начинать, или страх сделать первый шаг, очень погубила много потенциальных людей. И очень этот страх похоронил то, кем мы могли бы стать с вами в жизни. Многие сидящие здесь, слушающие меня сегодня, вы были предназначены Богом быть важными, передовыми, могущественными, положительными, влияниями в своем поколении. Но мало кто достиг этого уровня. Многие из нас, мы были предназначены Богом быть законодателями во многих сферах жизни. Но мы, это на сегодняшний день даже нам не снится. Потому что вместо того, чтобы мы правили, нас правят. Вместо того, чтобы мы вели, нас ведут. Что с нами? Во многом страх неизвестности и страх начинания нового начала и страх изменения удержала нас во многом от нашей судьбы. Но вот Бог дает нам второй шанс, когда Он дает нам покаяние. Он избавил нас от Египта, из Египта, чтобы мы могли иметь этот второй шанс завладеть и завладевать те земли, которые Он уготовил нам. Когда вы читаете это местописание, потрясающее обетование, которое может произнести только всемогущий Бог. Только всемогущий может такие слова сказать. Эти слова настолько мощные, что человек ни один не в силе произносить их. Но Бог произнес их в мой и в твой адрес. Нет ничего невозможного. Однажды я рискнул поверить в это. Когда Бог показал мне Советский Союз при коммунизме. И сказал, я тебе буду использовать, чтобы менять историю этой страны. Молись. И рухнет стена коммунизма. Я сказал для себя, что это сумасшествие. Что это невозможно. Даже саму мысль я боялся допускать. Я испугался от мысли самой. Поэтому я тем более говорить кому-то. Я не мог, не осмелился никому сказать. Однако я все-таки поделился это с нашей домашней группой, которая у нас была в университете в то время. Это было 17 лет тому назад. Кто из вас знает, что тогда я не смог ничего делать, но Бог показал, что делать. Ты молись. Я посадил себя здесь, чтобы ты это осуществил сначала в духовном мире, а потом, чтобы ты мог быть участником физическом. Это то, что мы прошли вчера. Кого не было вчера, возьмите воскресенье проповеди и слушайте это очень много раз. И то, что мы сейчас наблюдаем с вами, даже если ты не любишь пастора Сандей, или ты не признаешь пастора Сандей, президент, парламент, министерство, то бы это не был, но твоя жизнь, их жизнь, все влияет на них все равно пастор Сандей. Хочет, не хочет. Даже если ты не знаешь об этом.
Потому что мы влияем на страну. Воля, не воля, мы влияем на их жизнь и на их судьбу. 17 стих. Если скажешь в сердце своем, народы си многочисленные меня, как я могу изгнать их? Потому что в 16 он говорит, что ты изгонишь их, ты побьешь их, я дам твои руки. Конечно, вы знаете, о каких народах речь идет. Речь идет о тех народах, которые он тебе поручил. Речь идет о тех народах, которые владеют теми землями, куда он тебя пригласил. Я об этом говорю утром. Во все территории, куда Бог тебя приглашает, уже есть сильные народы, которые сильнее тебя, выше тебя. И не важно, какие сильные они сегодня. Если Бог тебе уже показал, что это твоя земля, Бог также говорит, согласно 16 стихе, что ты истребишь их. Они не устоят перед тобой. Но если Бог это говорит, а ты в себе говоришь, 17. Народы есть слишком много для меня, сильнее меня, как я могу изгнать их? То это самое большое оскорбление Богу. Бог большой, Бог все могущий, Богу все возможно. И Он тебе говорит такое, что тобою я хочу разбить властника, всадника и коня их. А ты говоришь, мною не могу, невозможно, их же больше меня. Значит, ты больше веришь в их силу, неужели в Божью силу. И это оскорбление Богу. Что предстоит тебе на сегодняшний день? Смотри на вызов, который перед тобой. Допустим, Бог говорит, Советский Союз, я тобой буду изменять историю. И я тогда сразу хочется видеть мощи советской армии и так далее. Ты думаешь, вообще я с ума сошел. А Бог в это время говорит, а меня во что ты ставишь? Это есть то, что мы называем вера. Вера – это один из ключей, первичный ключ за владение твоей земли. Надо поверить Богу, который бездны и тьмы проговорил, что да будет свет, и свет появилось. Да будет земля, и земля появилась. Да будет деревья, и деревья появились. Да будет небеса, и небеса появились. Богу, который из ничего творит все, надо ему поверить. Бог, который из несуществующего воспроизводит существующее, ему надо поверить. И в этом вопрос. Всякое начинание начинается духовное, когда Бог тебе говорит, что ты возьмешь что-то, которое больше тебя. Единственный способ, как ты можешь это делать, это через веру. Это первый шаг. Ты должен поверить Богу. Ты должен поверить. Без веры никто не может угодить Богу. Написано в Евангелии, послание к евреям, 11 глава 6 стих, что надобно, чтобы всякий, приходящий к Нему, поверил, что Он есть воздающим, ищущим Его. Ибо без веры угодить Ему невозможно. Если Бог тебе даже обещал самое большое, что-то делать через тебя, или если Бог даже тебя избрал своей собственной рукой, и если Бог даже любит тебя больше всех, но если ты откажешься поверить Ему, у Бога нет выбора, чем отвергнуть тебе. Допустим, Бог всех любит. Он отдал свою жизнь, чтобы искупить всех людей. Он умер за людей. Но несмотря на цену, которую он же заплатил, ценой своей собственной жизни, что он умер за людей, несмотря на это, он все равно посылает их в ад, если они не поверили Ему. Хотя он сам уже заплатил цену за их искупление. Он сам себе, по собой пожертвовал, чтобы искупить их.
Non, ya muna da shobe ani pa very listo neta zela. Atia on sapol pa jeito val, on o gelo bil e no pakani ni pa very bog da je ni ziraya na svoju žrtvu. Zakrywaje glaza što ja уже умер за вас. Но что еще делать? Вещи уже не могу делать. Я даже сам Бог не могу помочь вам, пока вы не поверьте, что я это сделал. Какое бы призвание у тебя не было, какое бы оно великое не было, какой бы благодать Бог бы не имел для тебя, какие бы чудеса Бог бы не хотел делать для тебя, пока ты ему не поверишь, что он сможет с тобою, именно тобою, ни пастором Сандеем, ни через кого-то еще, ни Бенихином, ни Кеннетом Гегином, но тобою покорить эту землю, тобою разломить это твердине, тобою рушить эту стену, тобою ты возьмешь эту землю, никто за тебя. Ты его возьмешь, не приезжающие проповедники возьмут его за тебя. Ты возьмешь, не гости, которые ты пригласишь, ты возьмешь. Мы можем помочь, но мы не можем за тебя делать дело. Пока ты не поверишь, даже если я буду ездить миллион раз, Бог не может тебя благоволить. Потому что он говорит, и Бог не благоволил их в пустыне. Потому что они не смешали его слово с верою и погибли. Alright. Пусть Бог благоволит тебя сегодня. А как можно привлечь его благоволение к себе своей верою? Тот, который верит, угождает Богу. И никто не может угодить без веры. Ты можешь жить свято, ты можешь быть праведным, ты можешь делать все правильно, ты можешь быть чистым, кристалл, но если у тебя нет веры, есть некоторые вещи, которые тебе не будут возможны. Потому что все возможно только верующему. Вот преимущество веры среди прочих вещей. Все возможно. Допустим, вы думаете, что Бенихин, который Бог использует в исцелении очень сильно, он самый святой человек? Столкнетесь с ним первый же день, вы передумаете? Нет. Или я самый святой человек? Нет. Столкнетесь со мной хорошенько, вы поймете, что нет. Но вот есть некоторые вещи, которые Бог посчитает. Я говорю, есть некоторые вещи, которые Бог посчитает. Хочешь угодить Ему? Хочешь, чтобы Его благоволение обратило лицо к тебе? Поверь Ему. Дезни поверь Богу. Alright? Дезни поверь Ему. Это значит, ты говоришь Ему, Господь, такой, как ты сказал, такой, как ты есть, так я тебе верю. Я верю тебе в том, что ты сказал. Я верю тебе так, как ты сказал, что это есть. Я не сомневаюсь в этом. Кто бы ни сказал мне что-то, как бы ни многочисленнее мне этот народ, как бы ни сильнее мне этот народ, но даже если они уничтожают меня, я верю, что ты сделаешь пути в пустыне, что ты приложишь дорогу в море. Я верю, что ты разделишь Иордан. Я верю, что Черное море там распустится, и я пройду, как ты сказал. Я пойду по морю, потому что она станет сушей. Я верю, Боже. Но вот страх – это дьявольское оружие, чтобы тебя тянуть назад. Страх. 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 Не верь, что у тебя придет 10 человек в церковь. Не верь, что у тебя придет 1000 человек в церковь. Верь во все, что он тебе обещал. Если он тебе обещал весь город, поверь в город. Это не значит, что все придут в твою церковь, но вот твое влияние никто из них не может отрицать. Но потому что написано. 1 Иоанна, 4 глава, 4 стих. Дети, вы от Бога. Но вопрос в этом и заключается. Знаешь ли ты, кто ты? Знаешь ли ты, откуда ты? Знаешь ли ты,
kem te sozna. Znaš li te po kakvom obrazu te obrazovan? Dete! Te detishio. Te detioshio. Boga, Bog jest Bog verej. Потому что он невидимый. Надо прикоснуться к нему верою. Бог все, что он делает верою. Что тогда? Как ты можешь говорить, что ты от него, если ты не можешь ходить по невидимому? Вера – это уверенность невидимой. Что то невидимое, которое я не вижу, которое я не видно физически, я его вижу внутри себя. Внутри себя своими духовными глазами я представляю, я его вижу. И я знаю, что она видит из меня и станет реально живой физическом. Уверенность невидимой. И осуществление ожидаемое, то есть я настолько уверен в ожидаемое, невидимое, что я начинаю уже его осуществлять, хотя его еще нету. Я начинаю уже его работать на этом. Но почему я делаю то, что я делаю? Потому что я верю, что 5 миллионов пока есть на Украине. Это элементарно. Поэтому я работаю над стратегией. Поэтому я обучаю людей. Кто у нас пока есть? Никто вроде бы. Какие-то простые люди украинцы. А я уже вижу 5 миллионов. Куда ни куда. То не важно, кто борется против меня. Не важно, кто пытается меня остановить. Не важно, кто говорит, это невозможно. Не важно, кто говорит, мы вытворим из страны. Говори, что хочешь. Бог не дал эту цифру. Бог не дал это порушение. Я верю Богу. Дети ве от Бога, alright? И если ты от Бога, Бог есть невидимый Бог. Как ты можешь вообще говорить, что ты от Бога или ты верующий, когда ты не веришь невидимое, обыкновенные жизненные вещи? Как ты можешь верить самого Бога, который вообще ты тоже не веришь? Таким же образом, как ты верою, есть уверен в невидимом, ты уверен, ты верующий, ты уверен, что Бог есть. Поэтому ты осуществляешь служение Ему. Ты служишь Ему. Таким же образом, вера есть уверенность в невидимом по жизни тоже. Что это земля моя. И поэтому, как я осуществляю служение Богу, осуществляю определенные шаги, определенные стратегии, которые приведут меня к тому, чтобы невидимое стало видимым. Поэтому, если веры нет, ты вообще не веруешь. Поэтому вы от Бога, и вы победили их. Вы победили всю ситуацию, если ты можешь понять, что я от Бога, ты больше всего. Я от Бога, ты ничего не боишься. Я от Бога, поэтому все отступит передо мной. Я от Бога. Значит, я послан порушением и с авторитетом осуществить задание, которое невыполнимо людьми. Я от Бога. В этом все сказано. Значит, все остальное земные, а не меньше меня. Я от Бога. Значит, я тверд и мужествен. Значит, я как скала. И как горы, которые окружают Иерусалим, и не могут быть сдвинуты. Я от Бога. И потому победил мир. Вы от Бога, дети. Потому победили, и вы победили мир. Ибо тот, кто у вас, right? Больше. Бог больше всего. Поэтому что может быть невозможно для нас, right? Стратегия для владения земли. Стратегия для завоевания земли. Сейчас люди говорят об МВ, который откроется в Киеве. Возьми его по вере. Дойду до самого верху. И никто тебя не остановит. Если Бог показывает, что тебе надо этим заниматься. Кто-то занимается чем-то другим. Иди скромно. Но Бог тебя ведет к этому. Войди с этим. Уже с самого начала видя себя первым, а не последним. Главою, а не хвостом. Почему? Потому что Бог есть альфа и омега. Когда он только что делает первый шаг, он уже видит концовку. Это вера. Вера видит невидимое.
Вера смотрит на невидимое. Смотрит, он видит. Ибо, когда мы смотрим на невидимое, а невидимое, невидимое. Потому что все видимое все равно временно. Но невидимое останется вечно. Потому что моя вера его приведет, и все мое положение нынешнее изменится. Из-за менее с тем невидимым, который я смотрел. Alright? Почему все верующие, но у кого-то что-то получается, у кого-то другое не получается? Очень просто. Потому что там, если вы прочитаете эту главу дальше, эту книгу дальше, 1 Иоанна, 5 глава, 4 стих, написано: дети, вы победили мир. И сия есть победа, победившая мир. Вера. То есть меры твоей веры определяешь его, меры твоей победы. Сия есть вера, победившая мир. Вера. Сия есть победа, победившая мир. Вера ваша. Ваша. Вера ваша. Ваша. Каждый из нас должен ставить перед собой время от времени больше невыполнимые работы. Задачи. Более невыполнимые. Еще больше. Еще больше. Еще выше. Еще выше задачи. Еще выше задачи. Чтобы упражняться верой. И чтобы вера шло от веры в веру. Через Слово Божие. Накопляться. Качать веру. Через послушание Богу. Качать веру. Через заповеди послушания Ему. Качать веру. Через послушание конкретных заданиям Бога. Качать веру. Вера должна идти от веры в веру. А то ты становишься на том же уровне, где ты 50 лет назад. И ты ничего нового не будет в твоей жизни. Все. Второзаконие 7:18. Не бойся их. Не бойся их. Не бойся их. Как не бояться, Господь, когда ты мне сказал пойти работать или завладеть рынок нефти России? Там, кроме бандитов, которые дерутся между собой, еще и власть может вмешаться. Как не бояться, Господь, когда я никто? Даже те, которые имеют что-то, их ставят на место. А Бог говорит, ты можешь бояться только если тебя я не послал. Но если я послал, это грех бояться. Почему грех бояться? Потому что написано, всякое соделанное без веры есть грех. Если ты делаешь любую вещь без веры, с сомнением, это уже грех. Не верить Богу, это есть грех, который совершил Адам и Ева в Эдемском саду, почему они упали. И грех не потому что они кушали плод. Они кушали плод, потому что усомнились Бога. Бог им сказал, не кушай. Если ты поверил ему, не кушай. И это все убито. Не трогай даже. Если бы они поверили ему, это все бы решено дело уже. Не трогай. Он же сказал, я верю. Все. Я не хочу думать, какой почему. Но если ты уже начинаешь задавать вопросы, логично. А почему ты уже сомнился? Они усомнились и упали в Эдемском саду. Ты не можешь усомниться устоять. Они усомнились в пустыне и пали в пустыне. Как ты можешь усомниться и продолжать жить в этом царстве? Некоторые соблазнились об Иисусе, и он стал вместо камнем, который должен быть главой угла, он стал камнем притыкания для них. Ты не можешь сомневаться и стоять. Alright? Нет, давай будем верить. Что он сказал, он сделает. Что он большой Бог. Что он говорит, что сделает, что у него есть достаточно сила и могущества его сделать. В начале этого года
Я, когда мы писали эти все заветы наши, у меня был завет с Богом, что Бог исцелил мою дочку, потому что это мой вызов. Моя дочка еще была в утробе матери. И я не сказал это церковь. Я говорю, если моя вера это не победит, тогда мне надо пойти в первую школу. Мне надо просто первый класс за Спартом идти посадить. Я говорю, я даже не хочу сказать молитвенной группе. Не хочу это говорить Юрий Иванович или ночные молитвы, или церковь. Я никому не скажу. Я говорю, принцесса, жди, я приеду. И ты молись, и я молюсь. Если моя вера не справится с этим, значит позор мне. Она говорит, мы уже молились. И ничего не было. Я говорю, мы еще будем молиться, значит. Бог это сделал. Потому что когда родился, слава Богу, я был там. 5 часов или несколько часов до начала родов еще сделали тест. И еще было это дело там. Но родился ребенок, положили руку, врачи говорят, что он делает? Я говорю, это не ваше дело. Мы решаем свое дело. И куда-то поиздевалась после той молитвы, когда мы посмотрели. На второй день они повели на тот же самый вещь, который сказала была там уже 3 раза. Сказали, мы не видели все. Мы ошиблись. Мы ошиблись. Как это можно 3 раза или 5 раз вообще они рассматривали ошибаться? Потому что нет объяснения. А потом я сказал, второй, когда мы заключили это завет с Богом. Как раз это было после 10-дневного поста. Вера, на высоте. Здесь на этой стене. Я говорю, Господь, ты мне сказал, я должен, привести при жизни своей или прикоснуться на 500 миллиарда человек. Это сумасшедшее. Это сумасшествие. Может быть, я уже двинулся. По поводу 5 миллионов, это ладно, я это вижу, это уже реально. Но 5 миллиардов, это 500 миллионов, это какой-то аморазм какой-то непонятно. Я говорю, Господь, но я десну верить тебе. Если то, что надо, чтобы держать и поверить, я верю. Помоги моему не верить. Но дай мне. Аллилуйя. Но я говорю, но у меня есть условия. Вот мой завет. Я держусь за тобой, чтобы в этом году, если я прикоснусь к миллионам человек, а я знаю, что на мое имя и фамилии запрет выходить по центральным каналам. Запрет. Потому что люди боятся, что власть боится, что люди пойдут за человеком, кто его потом остановит. Поэтому по Т1, Т2, Т+1 это самое. Только если они хотят позорить, как пытались сделать тогда. Но вместо позора мы получили славу. И после этого вообще еще очередной запрет. Мы им предлагаем любые деньги. Только дайте, чтобы мы выходили. Только чтобы это шоу не там не было. Пускай другой шоу не будет. Пускай пастор Генри будет. Пускай Вайсфачи Сергей, пускай будет пастор Топе. Только не Sunday. Не слышно, да? А вот сейчас, значит, мне поинструктировали, что надо поближе. А я постоянно опускаю руку, потому что вот так держать постоянно тоже тяжело. Но все верою, все могу. Аминь. И вот второе, за что я поверил Богу, это то, если я прикоснусь, если, несмотря на эти все запреты, ты откроешь мне дверь, чтобы я прикоснулся к миллионам душ. Только в этом году, до конца этого года, мне нужно за 1 раз, или за весь этот год, чтобы минимум 1 миллион. Я это сказал на духовном совете. Минимум 1 миллион я должен либо привести к Богу, либо прикоснуться минимум 1 миллион. Как ты будешь знать? Я не знаю, но вот there's null verity. Все.
Я буду делать с моей стороны все то, что надо. Молиться, качать веру, утверждать. А как ты сделаешь, не знаю. И что вы думаете? Когда этот интервью по TBN был, я впервые сказал жене об этом. Я сказал, принцесс, это моя ответ на мои молитвы. Что Бог все равно дает мне подтверждение, что 500 миллиарда это не то, что реально, а он сделает еще больше. Потому что по этому интервью TBN потенциально могут смотреть по их заказам до 4 миллиардов человек. Но скажем, что 4 миллиона нет, скажем 400 миллионов. Хорошо, скажем, что 400 миллионов не смотрели, скажем 4 миллиона. А Европе только квартир, которые имеют запись, которые подписывали это 120 миллионов квартир или домов. Это не считая Украины и России, которые без прописки. Аллилуйя. Мы качаем это за полубом. Как они делают, ребята наши, они устанавливают, где хотят и все. Но ничего. По благодати получают. Это только в Европе 120 миллионов домов. Если по 2 человека в семье считаете. Это, я думаю, что, слава Богу, ты уже мне дал ответ. Но когда они вернулись и сказали, и приложили еще каждую неделю выходить, я же показал вчера, то, что мы будем показать первое, и каждую неделю вот так выходить, влиять на 100 стран мира. Это в Азии, Ближний Восток, это вся Европа, это Северная Африка, это африканский континент и это Россия. Получается, что вера в Бога сделает намного больше, чем вы можете думать или даже можем помышлять. Я просто миллион, может быть, даже один раз Бог сделает его постоянно. Потому что Бог хочет мне что-то сказать. Я могу. Если ты можешь поверить, я сделаю. Если ты сможешь поверить, я двинусь. Бог двинется, если ты сможешь поверить. Швеция, I throw you the challenge of faith. Dare to believe God. Dare to believe God. Dare to believe God. Dare to believe God. For a nation to be shaken. And for the pillar of truth and of faith to subdue and conquer land. Dare to believe him and he will move for you. Dare to believe him. Hallelujah. Дай ему славу, дай ему славу. Тебе не надо воевать, тебе надо верить. А он пойдет воевать. It is not your fight, but it is your faith. Not your fight, but your faith. Но видите, вера, уверенность невидимом всегда порождает что? Осуществление. Ожидаемо. Уверенность невидимом всегда порождает осуществление. Ты не можешь верить и ничего не делать. Значит, ты обманщик. Потому что написано в Джеймс, Иаков 2:13. Какая же это за вера, если она без дел? Ибо вера без дел, она что?
потому что вера есть уверенность, видимо, и осуществление. Не может быть вера, уверенность, ты не можешь быть уверен на чем-то, чтобы не идти, чтобы не действовать, чтобы не двигаться, чтобы не осуществлять. Уверенность невидимо порождает осуществление того, что ты ожидаешь. Вера и действие следовательно обозначает настоящая вера. Двадцатый стих и 21 стихи. Он говорит, не твоя битва, но твоя вера. Если твоя вера будет выброшена мне, я сдвину, и эта битва станет моей. И что он сделает? 20 стиха. И шершней нашлет Господь, если ты поверишь, что он сделает? Шершней нашлет Господь на них, доколе не погибнут оставшиеся. Не надо, не возьми никогда в руки пистолеты, чтобы перестрелять своих конкурентов или послать бандитов кому-то. Не, это не наш метод. Не заказывай никогда самое. У Бога шершней, не шершней, конечно, а шершней хватает. Он не посылает шершенцев. Некоторые думают, что это шершней, это имеется в виду шершенцев, шершней. Не шершенцев посылает, это других, о другом речь идет. Вы понимаете меня или нет? Не полагайся, не положи твою веру на людей, или на коней, или на человеческие силы. Бог говорит, что Он пошлет на них. Те враги, которые ты видишь сегодня, если ты можешь верить Богу, завтра ты не увидишь. Тебе не придется бороться, чтобы не быть убраны. Ты будешь бороться с Богом, духе, ты будешь с Богом упражняться в праведности, и ты удивишься, когда чужие руки придут и уберут, как будто по твоему заказу. Потому что у Бога шершней хватает. Нашлет Господь Бог на них, доколе не погибнут оставшиеся и скрывавшиеся, даже скрывавшиеся тоже от лица твоего. Не страшись их, опять Бог говорит, ибо Господь Бог твой среди тебя. Ибо тот, кто у вас больше того, что то в мире. Бог великий и страшный. Скажи кто-нибудь, Бог великий. Он не просто большой, Он великий. Бог великий. Но Он не просто великий, Он еще и страшный, друзья. Не играйся с Богом. Он серьезный Бог. Не играйся в шутки Бога. И будет Господь Бог твой изгонять перед тобой народы. Си, мало по... Не слышу. Now, некоторые из нас, мы хотим, чтобы все было сразу. Но вот, я проповедую сегодня на стратегии обладания земли. У Бога есть стратегии. Бог не дурак. Он говорит, Бог будет изгонять их мало-помалу. Вы знаете, по какой причине? Потому что, допустим, вот территория, которую он тебе очень даст, если это бизнес, допустим, если, допустим, какой-то обрабатывающий бизнес, это по всей стране, допустим, это десятки заводов. Десятки заводов. Может быть, даже сотни. И еще другие структуры под них. И ты говоришь, Господь, убери все сразу, перестреляй их. Или вообще убей их. А Бог говорит, а ты еще сам пасан еще в этом бизнесе или в этом деле. Ты еще пасан, ты еще ничего не понимаешь. А Бог говорит, примером говорит, слушай, допустим, у тебя такая территория огромная. Хорошо, ладно. Я говорю, я буду мало по малому.
но ты какой-то, ты, конечно, жадный человек, ты очень все сразу. И обвиняешь Бога, что он медленно двигается. А он знает твою способность. Он знает, что теперь ты пока не способен удержать. Он-то сдвинет их. Но если он тебе сейчас даст, он это задавит тебе. Потому что это слишком большое. И он говорит, если у тебя такая территория земли, он говорит, если я уберу сразу все жители всей земли, а ты способен только охватить 1 гектар земли, ну 10 гектаров, ну 100 гектаров, сам своими силами, или с теми помощниками, которые у тебя есть, ну 100 гектаров. А это здесь земли, это километры земли. И уже все эти враги, жители, они уже убраны. Ты знаешь, что придет на их место? Что? Не то, что запустение это одно, но кроме этого звери, дикие, лютые звери, займут другие, которые, те территории, которые ты еще не охватил, куда ты еще не дошел. Дикие звери будут насыщаться там, а дикие звери это те, которые тебя убьют. То, что удерживает эти дикие звери от того, этой территории, это те люди, которые там ждут, которые еще там. Твои враги, которые Бог еще не убирает, работают на тебе. Ты просто это не знал. Кто-то говорит, кто-то против нас, пишет против нас в газете, православные, или кто-то еще, или кто-то самое. Бог держит их повод его причины. Потому что если они не будут шуметь о тебе, кто бы шумел еще? Стратегии для завладения земли. Он говорит, не. Мы будем двигаться потихоньку. Мало-помалу мы будем ощущать. Чтобы по мере того, сколько ты сможешь охватить в данный момент, мы это ощутим. Сколько ты сможешь завоевать в данный момент, влияние, мы тебе это дадим. Сколько ты сможешь держать, и с чем, какой работой ты сможешь справляться, мы это тебе дадим. Вот почему Бог говорит, послушайся заповеди и повеления Господа Бога твоего. Ибо ими укрепляешься. Тебе надо пока укрепляться через личные отношения с Богом, укрепляться через послушание Ему, укрепляться через заповеди, которые ты учишься соблюдать. Вы знаете, каждый из нас где-то мы были слабее в духе вчера, чем сегодня. Где-то мы спотыкались вчера, но потому что мы по упражнению или 10 лет тому назад, но через какое-то время мы стали сильнее там. Благодаря заповеди и постановлению. Бог говорит, таким образом упражняйся дальше. Ты укрепляешься. Когда Бог видит, что ты укрепился, Он очистит еще определенную территорию. И даст тебе определенное влияние еще. Мало-помалу ты сможешь больше иметь. Хочешь больше иметь, укрепляйся побольше и побыстрее. Кто-нибудь слушает меня или нет? Так что, если Бог говорит, что мало-помалу, ты знаешь, почему Он делает мало-помалу? Он хочет сохранить твою жизнь. Он хочет сохранить тебя для долгой жизни. Потому что если Он тебя даст сразу, звери дикие, они нападут на тебя, а потом у Бога нечему, не кем воевать, не кому отдать, чтобы завоевать землю. Потому что дикие звери уже тебя убили, вместо врагов, теперь дикие звери останутся. И тебя нету, и врагов нет, но зато дикие имеют где жить. О чем я говорю? Может быть, это слишком иносказано слишком. Допустим, если кто-то говорит, пастор, по 3 миллиона человек в Киеве, или 4 миллиона человек в Киеве, а у нас всего лишь 20 тысяч, это же ничего. Окей, допустим, Бог сейчас приведет 100 тысяч человек, не только на покаяние, во-первых, ты не удержишь их. Хорошо, допустим, Бог сделает чудо, приведет 100 тысяч человек, и они все останутся. Проститутки,
Все, ну, из них а кто из мира еще идет? Грешники только. Все же из мира же грешники. Бандиты. Все бригадиры города. Все бригады города, да? Сразу навалили 100 тысяч. Кто еще там? Наемные убийцы, наркоманы, которые на угле еще стоят. Ты не успеваешь ни за них молиться, ни за тебя, ни свою голову спасать. Ты даже не будешь знать, от какого грека ты только что вылезли и попадаешь в руку другого. Потому что ты не успеешь их готовить, их очистить, их освобождать. Пока ты очнешься, они уже, потому что они настолько больше тебе, они уже налетели на тебя, они уже тебя сделали быстрее, такими, как они, чем ты их сделали такие, как ты. Понимаете, о чем? Дайте Богу славу. Поэтому Бог говорит, Бог видит, что твоя вера растет мало-помалу. Поэтому Бог говорит, эй, конечно, я знаю, что ты у нас такой герой. Ты ревностный такой у нас парень. Горящий такой. Он сейчас все имеет сразу. Но он говорит, ну слушай, это для тебя не полезно. Будешь иметь по мере твоего роста. Девятнадцатый стих. Или до того, давайте 18. Не бойся их. Вспомни то, что сделал Господь Бог твой с фараоном и всем Египтом. О чем речь идет? Читай Библию. Вспомни, как Бог помогал Израилю завладеть землю обетованную. Помни, какие войны были. Как они побеждали каждую победу. Как они завоевали каждую территорию. Помни, как Бог расправился с самым мощным и самым грозным врагом Божьего народа. Помни, какое соотношение сил было. О чем это речь идет? Слово Божье, вся Библия, история. Деяния апостолов Израиля. Это, он говорит, не бойся их. Вспомни. То, что убийца страха и сомнения есть Слово Божие. Все истории, которые мы вспоминаем, все инстанции, когда мы видим, как Бог справился и помог своему народу, и все равно и убрал этих народов, которые владеют землей, и победил их, это должен вселить в нас веру. Что он же это сделал тогда? Тут есть Бог. Все, веру. История работает на нас. Слово Божье работает на нас. Не просто читай Библию как историческую книгу. Не просто читай Слово Божье как самоучитель для образования, личное образование. Читай, чтобы качать веру. Каждый раз, когда ты читаешь Библию, задай себе вопрос. Что это мне дает? Это отрывку, который я читал. Что это мне учит? Как это добавляет к моей вере? Как это умножает мою веру? Потому что тебе это понадобится потом. В том завоевании той территории, которой ты идешь. Читай и принимай больше капсула веры каждый день. Задавай себе вопросы. Что я новое научился с этого места Писания? Что оно меня исправляет? Что оно меня побуждает? Чему меня толкает? Что новое я должен предпринимать через это место Писания? Как оно умножает, укрепляет мою веру? Вспомни, и страх будет уменьшаться. Раньше, даже несколько лет тому назад, я не мог говорить, как я сейчас говорю. Потому что я знал, что все слушают меня, не только вы, но и наши друзья. И все мои кассеты будут на столе где-то. Я уже этим моим ртом наговорил такие вещи, которые вам нельзя говорить. Не то, что в тихаре, но даже публично я говорю. Некоторые не осмеливаются это говорить в комнате своей, а я говорю на сцене. Почему одни говорят, и за это платят головой, а другие говорят, еще ходят живым?
Mary, very. Mary, very. Я тоже было время, когда некоторые вещи я не мог говорить, потому что Вера не позволила, то я не мог устоять в этом раньше. Но вот, надо расти нам всем. И история работает на нас. Качай твою веру каждый день. В общении с Богом, в послушании Слову Божьему, в чтении Слова. И 19 стих. Бог говорит нам в этом местописании, давайте я читаю. Те великие испытания, которые видели глаза твои, знамения, чудеса, и руку крепкую, и мечту высокую, с какими вывел тебя Господь Бог твой, тоже сделает Господь Бог твой со всеми народами, которых ты боишься. Посмотрите, это 19 стих. Интересно. Если ты в 18 стихе, если ты позволишь Слову Божьему укрепить твою веру, если ты станешь сильнее этой верою, Бог сделает так, чтобы все остальное будет работать на тебе. Верой. Стратегии завоевания земли. Но заметьте себя в этом 19 стихе также. Другой стратегии, которую вы должны вспомнить. Нет, или принцип, нет победы без сражений. Что я сказал? Что я сказал? Нет победы без сражения, нет побед без сражений. И вторая часть этой истины, тем жестока борьба, тем славнее победа. Right. Чем жестока или тяжела борьба, тем что славнее победа. Когда на нас начали атаковать, когда на нас начали наезжать всякие структуры, да, и статьи, и все, что хочешь, говорит о нас всякие гадости. Нас было 3000 человек. Но когда они закончили, нас было 8000. Кто-нибудь заметил разницу, нет? Но наоборот, запомните, все эти битвы, и сражения, и атаки, и испытания были нацелены врагом на то, чтобы нас задавить и уничтожить. Но потому что кто-то стоял и поверил, все, что они имели на зло, Бог превратил на добро. Если ты можешь стоять и верить Богу, все, что дьявол имеет на зло тебе, Бог верой твоей превратит на добро. И все, что направляю против тебя, все, что направляю, чтобы уничтожить или разрушить тебя, Бог будет все это переворачивать на то, чтобы они работали на тебя. Вот о чем речь. Что делает вера. Однако все-таки сначала идет 19 стих. Великие испытания. А там есть великие слова. Значит, за великими испытаниями будет что? Великие победы. Так что как мы говорим, не отчуждайся. Можно так сказать. Не отчуждайся или не отчуждайся. А? Отчуждайся. Или отчуждайся. Отчуждайся. Не отчуждайся. Хорошо. Не отчуждайся. Значит, я правильно сказал, да, первый раз. Не отчуждайся твои испытания. Потому что некоторые, и не только некоторые, всем нам не нравится пройти гонения, проблемы, испытания. Не отчуждайся. Не проклинай твои проблемы. Эти проблемы знают, Бог знает, как они и что они вырабатывают в тебе. Потому что не будет их, не будет великий побед.
Потому что не будет их, ты не вырастешь того, кого ты должен стать, чтобы завладеть той землей, которая тебе принадлежит. Потому что не будет их, не будет у тебя шанса накачать мышцы. Тем тяжелее штанги, тем мощнее становится мышцы. Правильно, парень? Не суждайся. Не суждайся. Не суждайся. Все в порядке. Скажи кому-нибудь, посмотри им прямо в глаза и скажи, все в порядке. Двадцать третий, 24 стихи. 25? 22 я уже читал. Не читал? Мало-помалу. Вы что, не слышали, как я говорил? Я столько говорил об этом, ребята. Двадцать третий. Но предаст их тебе Господь, Бог твой, и приведет их, а тебя мало-помалу, но предаст их тебе в руки, и приведет их великое множество. Приведет их великое смятение. Он приведет их великое конфуз, смятение, и предаст их в твои руки. Так что они погибнут. Что они не устоят. И предаст царей их в руки твои, и ты истребишь имя их из поднебесной. Что такое царей? Это не говорится физически царей только. Речь идет о тех, которые в твоей земле, куда ты и авторитеты. Царей. Те, которые все поклоняются там. Те, которые перед кем они снимают шапки. Не устоит никто против тебя. Доколе не искоrenишь их. Работай. О чем речь идет, о чем Бог здесь говорит нам? Работай на максимум. Стремись к максимуму. Вы, конечно, в курсе, что в эти дни у меня много местописаний, которые я просто пропускаю, потому что если я буду... Каждый пункт, который я вам даю, это целый день проповеди. Поэтому я только даю вам основные мысли, чтобы вы могли догонять. Речь идет о чем? Он говорит, не просто думай, потому что это наша проблема. Вместо того, чтобы селиться на царей, на самое высокое место, мы хотим побить саранчей внизу. Саранчи. Ну, такие мелкие рыбы. Мы там плаваем в этой мелких водах. А Бог говорит, ну смотри, ты не понял. Я тебе ощутила головой, а не хвостом, а ты там. И ты думаешь, ну неплохо, но в принципе я умею что-нибудь там. Ребята, которые занимаются недвижимостью, вы понимаете, что это тоже вам говорится? Какая благовесть. Стремитесь к самой вершине. Читайте эти стихи еще, 23-24, это вам. Не довольствуйтесь маленькими, не селитесь на максимум. Если Бог говорит, это твоя земля, а чем тогда ты сам довольствуешь? Но поймите, все это делается для того, чтобы не чтобы тебя сделать героем каким-то. У Бога хватает героев. А чтобы ты, Царство Божье, которое внутри тебя, слава и присутствие Бога, которое внутри тебя, чтобы ты мог принести туда. Божий порядок, страх Божий,
Боже постановление, Божьи законы, чтобы ты мог утвердить вместе законы коррупции, беззакония, которые там царилось раньше. И чтобы ты мог принести положительное влияние Бога, Богоправление в эти места. Это понятно нам, нет? Потому что вы поймете это в 25 стихе особенно. Кумиры богов их сожгите огнем. Что значит кумиры богов их? Это то, чем они поклоняются. Допустим, во всей сфере жизни, это то же самое. Деньгам, мамонам, престиж, тщеславие, гордость, карьеризм. Это то, что это их Бог. Бог говорит, зажги, уничтожь эти идеалы. Убери это вообще с твоей места, твоей идеи, из этой земли, которой ты завладеешь. Потому что если ты не уберешь, все люди, которые под тобой, будут работать для той же самой цели. Они будут работать только для тех же самых мормона, они будут служить другим целям, и ты скоро потеряешь эту землю сам. Потому что ты не поймешь, когда они повлияют на тебя. Влияние мира зажрет тебе. И ты не поймешь, когда ты уже как они все. Они курят, и ты уже куришь, пьют, и ты уже пьешь, блудят, и ты уже блудишь, ты уже все. Потому что ты не истребил вовремя. То ради чего они живут, те кумиры, которые они имеют, те вещи, которые они поклоняются, те идолы, которые они поклоняются. Это то против чего Бог тебя понял, чтобы не свергать это, и чтобы вместо них утвердить и установить праведность, чистота, порядочность, страх Господень и так далее. Многие из нас причина, почему Бог нас не поднимает, потому что Он не уверен в нас. Он нас не доверяет. Потому что Он не доверяет, что если ты туда попадешь, ты будешь лучше, чем они. Он не доверяет, что если ты туда попадешь, ты не будешь брать взятки, как они. Он тебя не доверяет, что когда Он тебя поднимет, что ты не станешь лучше, чем они. А Он не хочет тебя потерять. Он хочет тебя погибнуть. Он не хочет тебя погибнуть. Если ты останешься внизу, а ты дойдешь до неба. Но если ты поднимешься туда вверх, неподготовленным, неусиленным, неукрепившимся, Бог не хочет тебя вообще совсем потерять. Поэтому Он тебя держит внизу. Потому что ты не работаешь над своим характером. Ты не работаешь над тем, чтобы ты мог справиться, когда ты уже туда доберешься. Кто-нибудь понимает меня или нет? Кумиры богов их зажгите огнем. Не пожелай взять себе серебра или золота, которые на них. Поэтому я и говорю, если ты идешь в бизнес, если ты идешь в политику, не иди туда ради себя. Иди туда ради Бога и Его царства. Иди туда, чтобы принести Его порядок, чтобы привести Его царство. Если ты идешь туда ради того, чтобы накопить то же золото и накопить то же серебро, если это твоя цель, хотя у тебя будет золото, хотя и у тебя будет серебро. Но ты знаешь, что это серебро, которое будут, ты хочешь на Бога использовать. Ты хочешь для Бога, ты хочешь отдать Богу то, что Ему принадлежит. Но не наживо есть твоя цель. Ты не хочешь себе нажив. Ты не хочешь себя проставить этим. А Творца, а зайну этому, потому что Ему принадлежит золото и серебро земли. Если ты уже очистишь свое сердце, и что ты будешь поступать и делать все то, что Бог тебе скажет делать, только с этими деньгами. У тебя будет кушать много денег. Но если Бог знает, что Он тебя скажет, отправь туда это, помоги этим, что тебя будет жаба, будет давить, и начнешь говорить, нет, Господи, я сам себе. Он не может тебя доверить, что ты сделаешь с этими ресурсами, то, что Он тебя скажет, Он знает, что это тебе потом погибнет. Поэтому Он говорит, когда вы пойдете туда, вы увидите это все слава, но не берите их себе. Потому что тогда, значит, смогут тебя купить. Вот почему я лично, слава Богу за пастора София, она меня спасает. Я лично не общаюсь, не делаю группу домашнюю с нашими депутатами или с нашими миллионерами, которые в церкви. Я с ними только по делу общаюсь. Я это дело передал другому человеку. Почему? Потому что я не хочу быть купленным. Я не хочу быть карманным пастором. Я не хочу, чтобы кто-то на меня влиял. Кто-нибудь слушает меня? Нет? Бог проверит тебя. И Бог уже знает, что ты уже готов
устоять. Поэтому он говорит, дайте, чтобы твои глаза не было поход. Не пожелай то, что у них есть. Потому что если Бог видит, что Он тебя поднимет до уровня администрации президента или депутата, и что ты там начнешь, твои глаза начнут бегать туда-сюда, Он знает, что это убьет тебя, как оно убило их. Поэтому тебя обрезывает сейчас уже. Дает тебе определенное испытание, чтобы тебя обрезать. Он проводит тебя через огонь, через огненные, как мы говорим, пламени, или как мы говорим, через переплаву, чтобы очистить тебя, чтобы всякие дрова устроить тебя, и чтобы ты стал чистым золотом сам, и чтобы Он мог тебя доверить, когда ты пойдешь сюда вверх. Вот, просите у тех людей, которые уже имеют возможность строгнуть деньги, или которые уже имели возможность быть со многими деньгами, или с людьми власти. Они вам скажут, это очень соблазнительно. Это тебе сейчас не соблазняет ничего, потому что ты вообще ничего не видел. Начнешь видеть, тогда ты поймешь вообще, кто ты. Некоторые из нас, вы думаете, что вы такой святой, потому что ты еще в эту ситуацию не попал. Попадешь, может быть, в первом матче, нет, ты отлетишь, ты вылетишь оттуда. Ты упадешь лицом в грязь, что даже самому Богу будет стыдно за тебя. Поэтому Бог иногда, когда мы приходим к Богу, Он очищает нас от нашей власти, от нашей гордыни, от наших денег. Он лишит нам все иногда, потому что Он знает, что твое сердце еще приковано к этому. И ты не устоишь, если ты не станешь таким независимым, что деньги для тебя будут просто как средство, то, что нужно использовать. Но не то, что нужно пожелать, за то, что нужно жить. Это просто средство. Для меня на сегодняшний день, конечно, за годы нашей церкви миллионы проходили через нашу церковь, да, в курсе. Но для меня деньги на сегодняшний день это всего лишь бумага. Это всего лишь бумага, которую я использую, чтобы решать и дела Божьи, которые, потому что серебро решает все, или как там написано. За все платит серебро. Поэтому я просто использую как средство. Это не мое сердце. Вы заметили, у меня никогда нету денег. Никогда нет денег. Никогда нет денег. Я беднее тебя. И если мне даже нужно купить мороженое, я должен спросить у водителя, чтобы он дал мне 5 копеек. Ну, 50 копеек или сколько там. Если мне даже пожертвование надо дать, у кого я прошу? У принцессы и все. То есть у меня нет, оно мне интересно. Деньги не определяют, кто я есть. Их присутствие или отсутствие не влияет на мое качество. Я такой же. Их количество или меньше или больше не определяет мой статус, или мой взгляд, или мой уровень, мой рейтинг, или с кем я встречаюсь. Я всегда ценю себя в Боге. Я в Боге. Я от Бога. Вот кто я есть. Но если ты еще ищешь, что когда ты достигнешь какой-то должность, тогда ты будешь уважаемым и крупным, Бог знает, что ты еще не свободен. И Он знает, что как только что ты достигнешь этой должности, эта должность тебя пожрет. Поэтому Он тебя притормаживает, пока ты не освободишься, пока ты не вырастешь, пока ты не укрепишься через заповеди, испытания и послушание Богу и любовь к Нему. Некоторые из нас, пока ничего нет, мы очень верующие. Но как только что вы попадете, допустим, в Америку или в Западную Европу, уже не понятно, какие вы верующие. А я их знаю. Я знаю людей, которые были активными верующими здесь. И когда они попали в Европу, они стали теплыми. Но я также знаю людей, которые отсюда были верующими, горящими, и которые попали в Западную Европу, еще стали лучшими. Это зависит от того качества твоей воли, твоей желания, твоей души, твоей чистоты внутри. Поэтому никогда не иди и не поклонитесь призванию человеку. Но поклонитесь и оцените их характер.
i kachestwa jest внутри. Это то, что определит в конце концов все, где они будут и где они окажутся. Дары могут быть великие, способности могут быть умные. Но то, что выдержит все испытания всего, все штормы, все бури, все грозы, все, то характер, который им удалось формировать внутри. Укрепляйся Господом. Укрепляйся Господом. Укрепляйся Господом. Что это значит? Укрепляйся через отношения с Богом. Укрепляйся через любовь к Господу. Укрепляйся через послушание заповедей Его Слова. Укрепляйся через поиски Ему. Укрепляйся Господом. И тогда устоишь перед всеми. Кумиры богов их сожгите. Если ты, допустим, если тебе дадут сейчас, если тебе дадут $1 миллион, и Бог тебе скажет, зажги, сможешь ли ты это делать? Вот вопрос к вам. Тогда ты быстро выяснишь, кто ты. Быстро выяснишь, кто ты. А? Быстро выяснишь. Пока я все это говорю, это теория. Пока я все это говорил, это теория. Но как только что конкретика пример пришла. Ты задай себе этот вопрос. Если мне сейчас подарят $1 миллион, не то, что $1 миллион, некоторые за $100 это уже искушение. А я смотрю на моем сердце, для меня Божьей помощью. Я смотрю сейчас, на сегодняшний день, 1 миллион, 10 миллионов, если Бог скажет мне, откажись от него или сожги, я найду спички. Потому что даже если кто-то учит, почему многие получается, мы можем быть купими, как это, подкупленными. Очень просто. Тебе просто, надо просто, чтобы кто-то предложил тебе работу. Вот, я тебе предлагаю работу в Киеве за $1000 в месяц, или за $10 000 в месяц. Но ты будешь работать по воскресеньям и по четвергам, чтобы ты не попал на служение. Вот все тебе понятно. И ты поработаешь так год, и ты перестанешь вообще быть кандидатом в рай. Кандидатом даже не будет, не то, что будешь администратор. Ад, после тебе будет пахнуть со всех сторон. Ты будешь смердить адом, все. И внутри, и внешне. Потому что тебя предложили работу. Итак, дорогой мой, кто ты на самом деле? Потому что тот, кто готов или хочет идти завладеть землей, должен в себе все эти вещи победить. Потому что будут много денег. Если ты не победишь, прежде чем они попадут к тебе, ты утонешь в это озеро денег. Будет много славы. Если ты не победишь желание иметь славу, то утонешь там. Если будет много серебра, много соблазн, много секса, много женщин, много мужчин, много соблазн. Если ты не победишь это уже сейчас, утонешь в эту славу, в этой земле. Поэтому написано, что земля, поглощающая жителей ее. Почему вместо, чтобы земля была завоевана, она станет поглотителем? Потому что ты не стал сильным внутри, ты не укрепился внутри. Итак, мой вопрос. Твоя земля, какой она будет для тебя? Поглощающей жителей и завоевателей ее, или наоборот, земля, которая обладаемым тобою? Все это зависит от качества того, что ты построил внутри себя.
Кашесва живота, что-то построил внутри себя. Алло, освободись сегодня. Освободись, пока не поздно. Именем Иисуса я разбил всякое ярмо. Любовь к миру, любовь к вещам мира сего, любовь ко всем вещам и кумирам и богам мира сего. Разбиваю над вами. Именем Иисуса. Именем Иисуса, когда я сокрушаю властью Бога, всякое желание, именно наслаждаться всеми желаниями мира сего, мы сокрушаем и разрушаем это над вами. Именем Иисуса, и мы провозглашаем истинную свободу, истинную свободу, истинную свободу, истинную свободу, истинную свободу, истинную свободу, истинную свободу. Твоей душе, твоему разуму, твоей плоти и твоему духу во имя Иисуса. Потому что тот, кто не станет свободным, не может других освобождать. Эту землю, которую тебе Бог ведет, Он ведет, чтобы ты стал освободителем земли. Как ты можешь освободить землю от любовь деньгам, когда ты сам еще в зависимости от них? Это я слышал один проповедник рассказывал. Знаете, такие, один пастор, он рассказывал, что он ехал в первом классе с другим пастором, кого он знает. Но тот не знает, что тот сидит там. Они знали, но тот, когда он был молодым пастором, еще Бог не поднял его так. Он не мог ехать на бизнес-классе, конечно. Лететь на бизнес-классе. Он тогда был серьезным, он пробивался и так далее. Но когда он пробился, он уже достиг определенного уровня признания, денег, комфорта. Он не знал, что другой пастор там сидит сзади. И там прилагают, что пить. Коньяк, водка. Или есть некоторые водки, которые разбавлены. Ну, то молоком, то разбавлены соком, разными соками. То бананой, то это самый коктейль разные. Он смотрит, этот парень, пастор, который уже расслабился, он уже стал большим, Бог его понял, будущим неутвержденным, укорененным. Когда все соблазны и комфорт приходят, им прилагают, первый класс, British Airways, то есть британская авиакомпания, там прилагают им все, они хотят тебе делать по 20 раз в день, они тебе прилагают то другое. А он говорит, как тяжело отказаться, наверное, он подумал, как тяжело отказаться от этих вещей. Посмотри по сторонам и говорит, ну, разбавь вот то, что разбавлено вот это. Половина веры, он уже соблазн. Как ты тебя ведешь, когда ты попадаешь на такие день рождения? Это не даже не $1 миллион, а день рождения. Потому что друзья скажут. No more обозвать, как это, ну, обозвут, как мы говорим, обзовут сектантом, no more обзовут фанатом, no more, поэтому рюмку 1, рюмку 2, потом рюмку 10, уже тебя привели домой пьяным. Это наш дорогой проповедник, который только что вчера рассказывал, что надо прийти в Богу надо. А? Все равно обзову. Конечно, все равно обзову. Молодец. Ну дай мне пятерку. Все равно обзовут. Лучше, чтобы обзывали за принцип. Лучше, чтобы обзывали за истину. Когда тебя зато будут тебя уважать, что ты человек истинный и принципиальный. И что ты веришь, за что ты стоишь. И что ты стоишь, за что ты веришь. Вы знаете, при коммунизме были также такие верующие, как мы. Их называли баптистами и пятидесятниками. Но они не были такие радикальными, как мы, но они верили в Бога. Вы знаете, в сталинские времена, годы депрессии, 30-50, 40,
их арестовали, их окружали вот так, когда в церкви, и все вели на расстрел. Однажды они нашли список всех лидеров по Украине, 800 человек, нет, 3000 человек. Все лидеры, как бы у нас, лидеры домашней группы, все их в одну ночь, никого из них не стало. Они все их вызвали и в Сибирь, на поезд. И там начали их по одному перед пистолетом. Ты, что ты скажешь? Отрешешься, будешь жить. Отрешься, будешь жить. Отрешься, будешь жить. Если ты отрешешься от веры, а скажешь, будешь упрямым, ты скоро мы тебя досрочно к своему Богу отправим. Только знаешь, что у тебя 12 детей дома остались. 5 детей и жена вдова будет. Однажды собрали таких людей, где-то 12, и 3 отказались, они сказали, что мы готовы умереть. Лучше умереть, они начали петь. Все, которые говорили, что мы умрем, на эту сторону. 9 сказали, помилуйте нас, помилуйте нас. Я потом покаюсь. Ну, скажу Богу, что отрекаюсь, а я потом сам буду потом, покаю. Бог же все равно простит. Но молодые хитренькие. И на это они и попались. После того, как они уже ответили вот так, они вывели эти 3, которые готовы были умереть. И они сказали, в вашем присутствии мы и раскрылим это все. И так и раскрылили все 300 человек, которые сказали, нет, на смерть. А эти живут до сегодняшнего дня. Какая твоя позиция? Ты уже принял твое решение. Жить или умереть, но дойти до конца. Или нет. Ты уже принял твое решение умереть для вещей мира сего, перечеркнуть богов и идолов мира сего и жить для сели или нет. Все проверяется золотом. Огнем. Какие-то испытания огненные все равно будет. Потому что на пути к завладению земли будет много воинов. Много войн, много сражений, много испытаний огненные. Выдерживаю и выходят из этих испытаний, эти искушения, из этих гонений, только те, которые искренне на 100% преданы Богу. Давайте преклоним голову. Поговори с Богом. Насколько ты серьезный в том, чтобы состояться в этой жизни и исполнить Божье призвание на твою жизнь. Насколько ты серьезный о том, чтобы завоевать ту землю, которую тебя призывает Бог. Насколько ты серьезен в том, во что ты веришь вообще. Пусть каждый закроет свои глаза и поговорит с Богом один на один. Давайте просто на изъянку откроем сердце перед Богом. Вы знаете, Он все знает. Каждый из нас абсолютно наг перед Ним. Скажи, чтобы Он тебя изменил. Будь как Яковом сегодня. Бог спросил у него, как тебя зовут? Он говорит, Бог спросил у него его суть. Какая твоя суть? Он признался. Потому что он говорит, он понял, что от Бога ничего не скроет. Он говорит, Господь, я обманщик. Я лжец. Я все деру. Кидаю все направо-налево. И Бог говорит, раз ты признался, раз ты открылся, раз ты искренне, я изменю твою судьбу, изменю твое имя. Из обманщика ты станешь князем Божьим. Но какое решение ты примешь сегодня? Будешь ли ты искренне? Скажешь ли Богу, какой ты искренний сегодня? Скажешь ли Богу, как Яков, что вот я обманщик, но вот я не то. Но я еще не то. Это вид я делаю. Это внешне люди думают, что я такой, а на самом деле я еще не такой.
поговорить с Богом. Скажи Богу, искренне какой ты. Истинно, честно, какой ты. Каков ты. И возможно, если ты ищешь, то ты честный, как Яков, он соберет твою старую натуру. И он принесет тебе судьбу, который достоин, чтобы завоевать и обладать ту землю, о котором он тебя создал, ради которого он тебя создал, для которого он тебя образовал. Ты один на один с Богом. Искренне сегодня в церковь. Кто пришел сегодня в церковь, тому повезло, друзья. Поэтому нельзя ни один день пропустить. Скажи Богу, откройся, обнагись перед Богом и скажи: Господь, вот я такой, измени меня. Полностью измени. Измени. Измени меня. Измени меня. Измени меня. Чтобы я мог стоять достоинством перед тобой. И с достоинством заполнить и закончить свою поприще. И принести твою славу в те земли, куда ты меня ведешь. Господь, я прошу тебя, помоги твоему народу сегодня. Мы верим в тебя, но мы не хотим верить на почве неверия, нечистота. Измени нас. Измени нас. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: Бог, когда Он видит, что ты искренний, ты честный и ты чистый перед Ним, слушай сюда. Он даст тебе потом больше, чем то, что эти люди даже имели. Он тебе даст все. Больше денег, больше славы, чем эти люди имели. Но тебе это уже не соблазнит. Завтра у нас будет экскурсия. Но вот вечером у нас будет еще учение. Последний, а потом пасторская конференция. Давайте станем перед Богом. А потом мужская конференция, извините. Прославление. Давайте будем славить, поклоняться и благодарить. Просто любить.